что-то вот слушал, слушал и не услышал ни одной песни, по-моему, Акуджавы сегодня не спел. Не было. Четверо, что вечер Широпаков. Горит. Горит пламя. Ничего. Ага, видишь, не потянул. Это я сейчас буду пробовать, что я могу сейчас спеть. В это время. Суток. Цирк. Сначала я так нащупаю, если нота где-то. Мне надо на кого-нибудь молиться. Подумайте простому муравью. Вдруг захотелось в ноженьки валиться, поверить в очарованность свою. И муравья тогда покой покинул. Все показалось будничным ему, и муравей создал себе богиню по образу и духу своему. И в день седьмой в какое-то мгновение она возникла из ночных огней, без всякого небесного знамения. Пальтишко было легкое на ней. Все позабыв и радости, и муки, он двери распахнул в свое жилье и целовал обветренные руки и старенькие туфельки ее. И тени их качались на пороге, безмолвный разговор они вели, красивые и мудрые, как боги, и грустные, как жители земли. Красивые и мудрые, как боги, и грустные, как жители земли. Харьковский автор песни из нашей юности Сергей Моисеев. По шоссе, не имея прав. Ага, сейчас я пойму, попаду я в нее или нет. Уже не попал. Забавно. Так, попробуем вот эту. Ладно, Саша Черный. Она была поэтесса, поэтесса бальзаковских лет, а он был просто повеса, курчавый и пылкий брюнет. Повеса пришел к поэтессе, в полумраке дышали духи, на софе, как в торжественном мессе, поэтесса гнусила стихи. О, смей, огнедышащий лаской, растопить мою сонную грудь. Ты не Петер за алой подвязкой, ты не бойся губами прильнуть. Я свежа, как дыханье левкоя, так сплетем же из томности тел. Продолжение было такое, что несчастный брюнет покраснел. Покраснел, но оправился быстро и подумал, была не была. Здесь не думские речи министра, не слова здесь нужны, а дела. И с неистовой силой кентавра поэтессу повеса привлек, но вульгарно визгливая мавра охладила кипящий поток. Ну,
позвольте, вскричал он, вы сами, а в глазах только холод и честь. Как вы смели к порядочной даме, словно дворник с объятиями лезть. Вот чинная мавра и задом уходит растерянный гость. В гостиной рассеянным взглядом он долго искал свою трость. С лицом белее магнезии шел по улице пылкий брюнет. Не понял он этой поэзии поэтессы бальзаковских лет.